Пока рюкзак свой загружал, автобус чуть не прозевал. Чтоб успеть, так быстро мчался. И я в двери не вписался. Вау. Ура! Двери мне открыли. Дружно в школу покатили. Учитель буквы стал писать. Нам сказал их повторять. Леший букву «И» поднял. Свой попыт я потерял. Остался дома он лежать. Буду буквы рисовать. Пока «И» я рисовал, «Пи» кабан уж написал. Письме надо поднажать. Скорей «Би» мне рисовать. Пока «Би» я рисовал, леший «Эйч» уже держал. Урок учитель завершал. Низкий балл я получал. Дома свой попыт забыл. Балл плохой кабан влепил. По полоске отрезаю, попыт целый собираю. Львенок, ты не унывай, попыт новый получай. Вот пример, его считайте и ответ вверх поднимайте. Верно, львенок посчитал, ответ неправильно держал. Шкаф я в комнате открыл, в мир другой костюм уплыл. В лесу волшебном он летает, вдруг под землю раз ныряет. Вовремя не остановился и под землю провалился. И такое ведь бывает, крокодил тут проживает. Этого никто не знает, иногда мне нос мешает. Как мне лапы удлинить, чтобы зубки отбелить? Как ему помочь, я знаю. Щетку просто удлиняю. Эй, зеленый, получай. Зубы все ты очищай. Уход зубки получают. Чистотой теперь сверкаю. Костюм вдруг в картине скрылся. Я в картину сам пробрался. За костюмом снова гнался. Вверх костюм мой все влетал. Я же странный велик взял. Ботинки весело шагают, меня выше поднимают. Я домой вдруг возвращался и в костюме оказался. Как туда мне перебраться? И куда они все мчатся? Бабушка, сюда глядите. Красный свет, зеленый ждите. Вот зеленый зажигают, переход нам разрешают. Бабушка за мной шагала, еле шла и отставала. Красный свет вот загорится, нужно нам поторопиться. Кран качели тут поставит, мигом вас туда отправит. Бабушку я усадил, ее в полет я отпустил. Она не успела, ко мне снова прилетела. Моя затея не удалась, черепаха возвращалась. Старушка медленно шагает, перейти не успевает. В машине с буром папа мчался, под дорогу закопался. Папа наш тоннель прорыл, переход соорудил. Бабушка в него вошла и спокойно долго шла. Она долго тут шагает и машинам не мешает. Вкусы все я выбираю, свой напиток получаю. Свой напиток я забрал, с ним кино смотреть помчал. Смотреть соком я хочу, сок у львенка я стащу. Енот сок вдруг мой стащил, с ним в кино он угодил. Я супер-лис, и я не трус, я медведя не боюсь. Стой, воришка, погоди, сам себе ты сок купи. Ой-ой-ой, мы так гоняли, декорации сломали. Ой, простите, извините. В зал играть опять идите. Хватит бегать от меня. В зал с крутым кино попали, на драконов вылетали. Наконец тебя догнал. Вкусный сок я свой забрал. Ладно, друг, не унывай. Сок бери и допивай.
Пилим-пилим кабачок, рататуй наш будет ок. Вот и гости к нам примчали, всю нам кухню разломали. Вот так орк мы начудили, мы малышей еды лишили. Весь бардак мы уберем, овощи мы вам натрем. Раз, два, три, четыре, пять, пора хитрость нам включать. Там, где сила не решает, нам смекалка помогает. Орка быстро разгоняем, баклажан мы нарезаем. Помидор к спине прижал, орка к терке запускал. Соком помидор стреляет, как ракета орк взлетает. Стали думать, размышлять, как нам овощи строгать. Маятник часов хватаем, помидор к нему мотаем. Тик-так, тик-так, все натерли, шмяк-шмяк-шмяк. Все на блюдо выгружаем, в печь готовить отправляем. Что за запах? Нету слов! Рататуй уже готов! Вилки с орком мы хватали, дружно рататуй жевали. Я бандито, гастерлито, украданто, аграблянто. Патефон я забиранто, и скорее убеганто. О, ес! Пирамиду забегал, саркофаг я там украл. Великан тут зазевался, без попыта он остался. Чтоб конфетки не стащили, мы охрану вот включили. Чтоб конфеткам не добраться, надо средь лучей пробраться. Я преграду проходил, крокодилов проскочил. Стрелы быстро пробегаю, и к стеклу я прилипаю. Круг в стекле я просверлил, и конфетки приз схватил. Воришку сразу я узнала. Кнопку жму, его поймала. Что творил, поразмышляй. Тут сиди и не скучай. Не хочу я размышлять. Начну ход, ключу копать. Ключ схватил, замок открыл, убежал и след простыл. Маячок я прицепил и воришку отследил. Сейф воришка открывал, где все вещи собирал. Ты попался, так и знай, вещи всем ты возвращай. Извините меня. Пока львенок размышлял, я с пробирки вылезал. Я хороший, не шучу, я тебе помочь хочу. Если хочешь много знать, нужно книжечки читать. С ними ты не загрустишь и задачи все решишь. Пока с хорошим я сдружился, там плохиш на свет явился. Стал он прыгать и скакать, все вокруг у нас ломать. Микроб вещи все сломал и на улицу удрал. Эй, остановись! Ему ловушку я попался. Вдруг в бачке я оказался. Вот каталку прикатили, печенье плохишу скормили. И пока плохиш дремал, к МРТ его примчал. Прибор вместе запустили, плохиша мы изучили. Ген хороший достаем и в прибор его суем. Доброты ему внедрили, от прибора отключили. О, получилось! Подожди меня немножко, стой, не уезжай. Была трудная дорожка, стой, не исчезай. Не сумел его догнать, надо что-то пожевать. Колу я в руке трусил и идею мозг родил. Бутылки с колой примотал, скорость чемодан набрал. Вот билет, дверь открывайте и меня скорее впускайте. Аварийно тормоз сжали, мост и рельсы поломали. И как дальше? Идея! Жвачку дружно пожевали, пузырьки все надували. Дули-дули раздували, к поезду их прилепляли. Поезд вверх наш подлетел, через пропасть пролетел. Снова!
снова мы недолго мчались. У завала оказались. Опять нужно размышлять, как преграду миновать. Сковородку накаляем и попкорн в нее всыпаем. Греем, греем, раскаляем, под завал ее пихаем. Тут попкорн как застрелял, все он камни разбросал. Ура! Вперед! Посылки несу, заказ доставляю. Все донесу, адреса я все знаю. Вот бегемотик, он грушу желал, а я ему кепку с винтом доставлял. Винт закрутился, и он полетел. У груш задержался и вкусное съел. В мирах разных побывал, разности я всем давал. Я по морю не гуляю, тут посылки я вручаю. Вот акула подплывает, сосисок тонну получает. Шерсть доставил, звук раздался. У меня обед начался. Только пообедать сел, вдруг комар тут прилетел. Посмотри, какой нахал, сэндвич мой комар украл. Комара я обхитрил, в мир лягушек заманил. Ящик у него забрали, комара чуть не умяли. Эй, лягушка, не чуди, ящик мой ты отпусти. Жвачку ей взамен отдал, ящик хватит и убежал. Пока, зеленые!